прошел примерно час с момента землетрясения основного. Вот так у нас мониторы выглядят. В основном здания стояли, но одного из детских садов, который находился на ремонте, обрушился фасад. Погибших и пострадавших нет. Спасатели МЧС России осмотрели, в настоящий момент здание огорожено. Также Камчатским центром наблюдения и предупреждения цунами было объявлено угроза цунами в нескольких муниципальных образованиях Камчатского края.